общем, такой трабл. Сейчас на двоечке, но поставлю на четверку, как было. Все-таки мало, по тяге чувствую. Если я курок нажимаю вот так, все, разгон без чихов. Чих идет именно вот в этом положении. Что-то думаю, наверное, заслоночку все-таки надо проверить. Скалибровать или что с ней. Топливо полностью менял. Топливный проверил 3,2 давление перед, после. Кстати, даже пробку сейчас открутил, облился. Проверить, думаю, мало что будет. То есть вакуум, нифига. Форсунки заменены, свечки 2 раза заменены. Что-то у меня уже, я говорю, подозревание, что как типа отсечки срабатывают. Ставили обкатку, но обкатку не показывает, я не знаю, должно нет показывать. Может быть, отрубает на ней, но навряд ли. Почему вот именно вот так едет, то так не едет. То есть чихает. Едет так, ну свыше уже 5000. Когда разгонишься, все в этом работает. И именно в большой нагрузке, при резко нажатом, то есть по видео слышно пых-пых-пых, пых-пых-пых. Хоть газ, блин, ограничивай вот до такого положения. Ну вот в дросселе не лазил. Форсунки так заменил, что зажигание лазил. Короче, будем искать причину. Если есть идеи, пишите.